Здорово, ребят! Хотел поделиться с вами, как я смотрю на всякие такие исторические сооружения. Вот. И хотел с вами поделиться, наверное, вам взгляд мой поможет тоже посмотреть на это все на каждую постройку под другим углом. Ну, например, это Иран. Видим, постройка такая, похожа на римскую. Хотя, на самом деле, если посмотреть поближе, видите, блоки такие, они кривые. Римляне такое не любили. Они обычно любят горизонтально все, то есть все так аккуратненько, красиво. Хотя, вон, видим, есть какие-то места, например, это сейсмоустойчивые блоки. То есть, такие, видите, они зацепляются, это тоже очень интересно. Кстати, вот эти выемки, я не знаю для чего, но, скорее всего, могли быть украшения, хотя у них многие здания в таких, а могло быть просто для деревянных блоков. Этого я, честно говоря, не знаю. Но вот эти места, обращайте всегда внимание, это сейсмоустойчивые. То есть, люди строили надолго и понимали, что бывает землетрясение, что во время землетрясений все ломается. То есть, технология какая-то есть. Снизу блоки вроде бы выложены ровно, но сами блоки порезаны косо. Вот. То есть, ну, римляне тоже так не сильно любили, хотя тоже строили тяп-ляп по-разному. Из бетона, как мы знаем. Вот. Но теперь посмотрим сюда вот. Вроде смотрим, если вы поедете куда-нибудь в Петру, и, в принципе, рядом эта культура соответствует, как это строили. Кстати, теоретически, так как не было лесов, деревьев, все это предполагается, что строилось сверху. Ну, по крайней мере, в Петре так везде написано. И, естественно, ребята спускались на веревочках, вычесывали часть, а потом ниже. И вот там, жалко, что нельзя залезть внутрь, но, как правило, высота внутри тоже очень высокая. То есть, ну, в смысле, не высота высокая, а потолки высокие. То есть, они как бы вытесывали, ну, то есть, строилось здание сверху вниз. Чик-чик-чик-чик. Вот представьте те ребята, которые построили раз, два, три, там, не знаю, поклонение богам, гробницы, неважно, что они строили. Но теперь смотрим, что у нас внизу. Ба-бам! А внизу у нас немножко другая уже культура. Если смотрим впереди, такой чисто такие персидские бородки, такие как бы, ну, стиль такой, я даже не знаю, что они имели в виду, но, кстати, очень аккуратненько сделано кое-где, а кое-где и криво. Вот тут, например. Или это уже, конечно, штукатуркой покрывали. Хотя обычно все эти здания покрывают штукатуркой, потому что куча брака, конечно, как мы понимаем. Но теперь смотрим, что у нас снизу. Снизу уже немножко другие орнаменты. Я не то чтобы какой-то эксперт в орнаментах, но вот теперь подумайте, вы построили вот такую вот хрень, вырезали сверху, да? Где бы делали самые важные элементы? Конечно, вы делали самые важные элементы по центру или сверху, правильно? В самых сложных местах. А тут, видите, видно, пришли как-то, построили, даже видно, вот скала более молодая. Вот. Кто-то когда-то вытесал сверху, сделал самую сложную работу, а потом пришли завоеватели, ну, естественно, написали свою историю. Как-то победитель пишет историю. Ну вот, и в центре всей горы, тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык, конечно же, я не знаю, кто это какой-нибудь будет, Дариус II, я без понятия. Но факт то, что ребята, которые строили сверху и которые писали историю, это точно разные люди. Вот. Как и в нашей истории. Там, что сейчас происходит на Украине, ну, будет 15 тысяч вариантов истории. Или там как минимум 3 линии, которые будут долго жить, пока победитель не напишет свою. Да? Что происходит, не знаю, где-нибудь там. В Китае, спросите про тайванцев. Приедете в Тайвань, Тайвань скажет, мы независимые. Приедете в Гонконг, Гонконг скажет, ну это так, depends. Приедете в Китай, Китай скажет, что Тайвань это наша часть, чего вы тут пристали. Поэтому, ну вот. Тут, конечно, если бы я строил большой комплекс, да, это самый центр, по сути, вон, видите, там еще и там еще. Возможно, тут, вон, видите, начали вычищать, не закончили. Вот, и там. Но, конечно, тут центральная часть, возможно, я бы делал в центре какой-то такой самый главный орнамент. Ну, теперь представьте, если я строил гробницы, например, сверху, вычесывал сверху. Ну, нах бы я строил, извиняюсь, снизу центральную часть, нет? Ну, то есть это пришли уже другие ребята, другими инструментами. И даже порода немножко другая, она еще не так износилась, если видимо, там сверху коричневая и, скорее всего, покрыта штукатуркой много. А тут такая скала почище. Может, ее, конечно, просто и почистили. Вот так вот. Ну и, конечно же, я даже не читал историю этой всей дребедени, но, конечно, будет сказать, что персидский царь, король, бог вселенной все это сделал. Или там под его руководством. Но обычно так это все делается. Вот, а я просто говорю, что всегда вот обращайте на такие внимания. И, кстати, чем более старее сооружение, у него, как правило, больше камней, более сложнее постройки. И чем более современное, тем более люди были ленивые, бедные.
и, к сожалению, менее технологичные. И мне, конечно, очень странно. То есть у вас была одна гробница, раз, два, три, даже четыре, все высоко. А это что за аппендикс? Это, конечно, очень интересно наблюдать. Пойдем поизучаем. Вот. Вот так вот. Так что просто я не к тому, что там становитесь крутыми археологами. Просто когда приезжаете в такие места и вам рассказывают очередную сказку, пытайтесь составлять свое мнение, пытайтесь что-то сравнивать. Вот. И, как мы знаем, поинтересуйтесь там белыми пятнами истории, альтернативной историей. И увидите, что мы живем реально в большом-большом фейке. И правды никто не знает. А если кто это и знает, то никому не говорит. Ну и поэтому создавайте свою правду и вот, смотрите, изучайте сами. И когда вы сами изучаете факты, интересные всякие вещи приходят в голову. Ну или, по крайней мере, у меня жизнь меняется, надеюсь, поменяется и у вас. Вот, удачки. А, кстати, еще, я вам не знаю, в другом видео записывал. Археологи, когда находят что-то, первое, что они делают, что первое делают археологи, они несут историкам, и государство это все утверждает. А после этого описывается то, что они нашли. То есть археологи, ну, как бы, по сути, не пишут историю. Историю пишут те, кто сидят вверху у власти. Вот. Вот так вот. Давайте, ребята, до скорого.